Игорь Петрович. В более-менее приличном обществе. Вы помните завещание Далласа? Кого? Далласа. Да. Алан Даллас, руководитель Центрального разведывательного управления Америки. Именно ему приписывают текст, называя этот текст завещанием Далласа. Этот текст существует. И, ей-богу, не важно, кто его писал. Даллас, не Даллас, завещание, не завещание. Все, что сказано в этом документе конца 50-х годов, ведь все получилось. Да, все прекрасно. Один в один. О чем говорит документ? Да, этот факт меня поразил. Окончится война, я цитирую дословно, все как-то утрясется, и мы бросим все, что имеем, все золото, всю материальную мощь на оболванивание и одурачивание людей. Посеяв там, в России, хаос, мы незаметно подменим их ценности на фальшивые и заставим их, русских, в эти фальшивые ценности верить. Мы найдем своих единомышленников, своих союзников в самой России. Эпизод за эпизодом будет разыгрываться грандиозная по своему масштабу трагедия гибели самого непокорного на земле народа, окончательного, необратимого угасания его самосознания. Из литературы и искусства, например, мы постепенно вытравим их социальную сущность. Отучим художников, отобьем у них охоту заниматься изображением тех процессов, которые происходят в глубинах народных масс. Литература, театр, кино – все будет изображать и прославлять самые низменные человеческие чувства. Мы будем всячески поддерживать и поднимать так называемых художников, которые станут насаждать и вдалбливать в человеческое сознание культ секса, насилия, садизма, предательства, словом, всякой безнравственности. В управлении государством России мы создадим хаос и неразбериху. И лишь немногие, очень немногие будут догадываться или даже понимать, что происходит, но таких людей мы поставим в беспомощное положение, превратим в посмешище, найдем способ их оболгать и объявить отбросами общества.